Всіх вітаю. Так, дивлюся, твіш запустився. Дивлюсь, що з Ютубом. YouTube Ютуб теж у нас запущений. Зараз буквально кілька мені хвилин потрібно відправити повідомлення в Discord, і ми продовжуємо проводити цю прекрасну гру. Друшо, поки коменти бачу, поки тільки в Ютубі. Так що заходьте в Ютуб, якщо коменти хто тобі описати зараз. деякий час э, только в Ютубе я могу ответить. Так. Сейчас, секунду, шейтучек. Так, трансляції. Зайди нормально. Так, друзі, хто там вдруг твічу зараз? Пока можу тільки відповідати в Ютубе повідомлення бачу. Так, ось прийшов. Прошел и косик так и тут дискорд так Discord. и сейчас я тиктоку там кільком людям відправлю повідомлення, Новые і підписнички були, може хтось залетить, це може бути. Новые Mm -hmm. Перший. Чтобы третий кто, Тихо. хрен не узнал. А третий уже все. <coughs> все полетели, короче. <coughs> так никто не зашел сюда. Ладно. Красиві м'ячі, по мені лучше добрий табор. Так, на що ми закончили? Ми закончили на тому, що тут були ведмеді і вони поїхали, е, людей били. Ми знаємо сюжет, не буду вам казати, побачите. Я вже цю групу проходив, тут буде далі. Здорово. Зараз по сюжету побачите. То що ведмеді ми поїхали, такі і так далі. Сліди когтей, зубів, переламок. Все змінило. Трудно сказати, чого воно. Правда? Я не буду пока я знаю что, хто и так далее. Если уже груп проходим, но тобі не пише. А, я понял, что що... на надо. Да, я понял, что ты мій шут сейчас. Я тут не поменял. Ведьмак 3. Дякую, что сказав. Димак 3. Так пижды вс. Дженкуя, барза. Так, по сюжету, короче, я знаю, что тут по сюжету я, но я не буду указать я раньше время открывать. Если хочешь, на думаю, тебе интригу меня не будем. Ну ладно, что у нас тут? Голова медведя, но язык короткий, как у человека. Из пасти несет медом чем-то еще. Чем-то землистым. Медведи любят мед, но только свежий. Странно. Что-то под мехом. Татуировка в виде медвежьей лапы. Старый шрам со следами швов. Получеловек-полумедведь. Существо вроде ликантропа. Но сейчас не полнолуние, значит, обращение вызвано не луной. Может, он съел что-то? Или выпил? Мед. С каким-то землистым запахом. Нужно проверить рога и кружки. Ну а что, там люди, по сути, Понятно, откуда взялись, вони мовчали. Сдак. Щоб за прикол був. Ну, до то стрім до трьох ранку до втавлення. Тільки закорчив стрім. рога пусты у каждого стола стояла чаша в этой был мед и только мед вот ну, тебе завтра дурач скину рефералы что ли? И лучшее оружие ни к чему у меня правда меня рефералочки Все ага, все Отрик Лера Такой молодой парень Это типа сюжет Но типа додатковое додатковый. ну тоже до сюжета он прилегал Этот землистый запах Какие-то Грибы Чаша пуста, но запах остался Он есть где-то еще В этой зале Сколько ран. Неудивительно, что Хальбьер стек кровью. Дрогадар. Скальд свое уже спел. Я по сюжету знаешь, ты Я знаю, что ты... Молодой Лугас. Медведи застали его врасплох. понял. Он ничего не успел сделать. Красивые мечи, но по мне лучше добрый топор. Есть мед, какие-то грибы и человеческая кровь. Герис! Один стражник видел, что случилось. Это были не медведи, а какие-то... Люди, которые обратились в медведей. Ага. Берсерки. Берсерки? Так Скальды зовут воинов, которые в полу боя могут превратиться в зверя. Это сказка, легенда. Но все совпадает, правда? Mm -hmm. Вот только здесь был пир, а не поле боя. Я, кажется, знаю, что вызвало превращение. Мед, который они пили. Понюхай. мед добавили кровь и что-то еще. Кажется, какие-то грибы, но я их не узнаю. Думаю, нам поможет Хьорд. Он в растениях лучше всех разбирается. Ну, давай спросим. Ты короче понял, да? Перемешала им херню, упир тут, помешала им хрень. Красивые мечи. Но по мне лучше добрый топор. Он и даже тогда меньше людей погибло, и ни одного сына Ярла. Если окажется, что это крах, я сверну ему шею. Если окажется, Мол, что это края. крах, пусть море. Мы, мы осудим цена, его, согласно обычаям. Да, пусть а потом я... Пожрет... я хочу с вами поговорить. О чем? Ну, о чем, Хольгер? О чем? Конечно, не о соленой селедке и не о течении вокруг спикерога. Не разевай на меня пасть, а то я ее заткну раз и навсегда. Успокойтесь! Вы ведете себя как бешеные псы, а не как ярлы с Келлига. Говори, ведьмак. Кто может стоять за этой резней? Нильфгаард. Им больше всего пользы. Но мы отомстим за наших сынов. Мы выжжем их берега от Назаира до Этолии. Много чудес есть в Нильфгардской армии. Башни на колесах, зериканские наемники на горбатых конях. Но о дрессированных медведях я не слышал. Это крах был, я уже говорил. Это его крепость, он их и пустил. Вы попусту тратите время. Я не знаю, кто предатель, ведьмак. Но я скажу, что это не может быть никто из нас. Все мы близких потеряли. Как получилось, что вы все выжили. Что ты хочешь этим сказать, а? Что может мы сами это подстроили? Заткни, наконец, глотку. Ты орешь, как Калуша на яйцах. Мы выжили, потому что мы лучшие войны Скаллиги. А, да что вы двое понимаете если бы не ведьмак никто живым бы не ушел бывайте попробуй я ты безручно Я вас на поднину может